Ингуши уже давно пытаются приписать себе чеченский войлочный ковер, утверждая, будто бы его производили исключительно ингуши. В качестве доказательства они обращаются к лингвистике. Дескать, слово «истанг» происходит от «исти женщина», а раз у чеченцев, мол, женщина называется зуда, то и ковер, следовательно, не чеченский. В чеченском языке женщина сти, а в ингушском кхал. Но это, видимо, не важно. Однако, если не повторять все, что первым приходит в голову, а обратиться к историческим источникам, картина складывается иная. В словаре, составленном Иоганном Гильденштеттом в 1770 году, указано следующее: «женщина» на чеченском «исти», на ингушском «сьелк». Пойдем дальше. Может быть, к 1891 году чеченцы уже перестали говорить «исти». Обратимся к труду Старчевского «Кавказский толмач». Там указано «женщина», «зудаик», «сте». Таким образом, слово «исти» является исконно чеченским и было заимствовано ингушами не ранее XVIII века. Следовательно, если придерживаться логики самих ингушских авторов, то и слово «истанг», и сам ковер чеченские.